Перед нами стиральная машина AEG Lavamat Protex Plus с функцией пары. В этом видео мы осмотрим внешний вид ее и также несколько минут работоспособности. Зовут меня Сергей, я продаю технику на сайте OLX.ua и также можете найти меня на ria.com. Сам занимаюсь ремонтом стиральных машин, ну и также сушильных. И привожу технику с Германии для дальнейшей его продажи. Давайте начнем с внешнего вида. Здесь видим алюминиевое покрытие, это не пластик. Вот также программы, пара. Здесь сенсорное управление везде. Давайте мы сразу включим. Посмотрим на ее большой плюс. Вот в чем плюс этой стиральной машины, что она на русском языке. Также можно выбрать украинский, так как больше вам удобнее. Здесь сразу пишет максимальная загрузка на каждой программе. Вот мы крутим. Давайте дойдем до пары. Вот у нас идет разглаживание паром. И также есть освежение паром. Здесь мы можем выбрать, благодаря сенсорным кнопкам, силу пара. Ну, с этим, в принципе, понятно. Русский язык даже на всех дополнительных функциях у нас идет все с русским языком. Внутри у нас идет подсветка барабана, ну, что весьма удобно. Стиральная машина на 8 килограмм максимальной загрузки, то есть увеличен бак, с помощью чего можно стирать большие габаритные вещи. Видим внешний вид. Никаких царапин, сколов или других дефектов покраски нету. Стиральная машина в отличном состоянии. Проверена на разных программах. Также проверена пара. Дается гарантия. Перед продажей 3 месяца гарантийный срок. Ну и также после гарантийное обслуживание также присутствует. Давайте посмотрим состояние уплотнительной резины. Видим, что все также отлично. Нигде не повреждена. Никакого налета нет. Внутри состояния барабана также. Видим, что окно XXL. То есть также удобно для больших загрузок. Вот также у нас модель L98-68-5FL. Можно посмотреть себе в интернете о ней. Также есть дополнительно второе пластиковое покрытие, чтобы не повредить руки, если стираем на больших температурах. Если прикоснетесь, чтобы не обжечься. Вот видим, что наклейка от фирмы AEG, то есть что она идет класса 3+, благодаря инверторному мотору. То есть пишет о паре, инверторный мотор, все, то есть можно прочитать эко. Также стиральная машина на 1600 максимальных оборотов, что дает ей класс отжима А. Оснащена шумоизоляцией, что делает ее еще тише во время стирки и отжима. Давайте, в принципе, мы ее включим на отжим. Весь процесс стирки, увы, записать не могу, но включение помпы и ход мотора также можем мы увидеть. То есть программа недолгая. Запустился отжим, идет помпа. И сейчас у нас запустится мотор. Немножко слышать сзади шланг. Вот здесь при отжиме. Сейчас будет ход двигателя. Вот наш уже вращается сам барабан. Работает очень тихо. Вообще не слышно, что. Вот также пишет
время меняется с временем окончания. То есть, если у вас там вот 16:25, то есть через 13 минут надо закончить, точное время вам показывает. Внизу также есть фильтр для очищения. Легко откручивается. Если попали какие-то вещи со стирки, можно там открутить и забрать все лишнее, что могло попасть. Ну, слушай, работает прям очень тихо. Весь процесс стирки снимать, конечно, не будем. Видео будет очень длинное. Все, она отключила. Открыла нам дверцу. Все, можете забирать вещи. Ну и вот отключение. Ну, в принципе, обзор окончен. В описании будет ссылка на данную модель на сайте OLX.ua. Там можете меня найти по контактах через Viber, Telegram. Советую к покупке. Удачных вам приобретений и до свидания.